Не пытайтесь это делать, друзья мои. Опасное вещество. Нельзя его лить на живого человека. И всего один человек не боится это делать. Человек-легенда. Итак, группа произвела распуск. Прошу обратить внимание на центральный самолет. Его пилотирует в составе Владимира Андрея Кирюшина. Носитель пилотажа, которая называется «Колокол». Суть данной фигуры заключается в том, что самолет уходит на вертикаль, останавливается полностью до нуля, потом оседает на хвост, опускает свой нос и разгоняется. Фигура колокола. Фигура колокола. Вот он, смотри. Все. Gracias.